Детвора так целый год Новый год с надеждой ждет. Светлый праздник, в доме елка, а подарков дарят сколько. Так с мечтами о подарках, в упаковках пестрых, ярких, и заснули брат с сестрой. Им приснился сон такой. Отодвинув елки лапы, пилит ствол пилою папа. А потом уж четвером притащили елку в дом. Вот так елка высока, нарядили красота. Утро этот сон исчез, дети побежали в лес. Видят елка на опушке, снег как шапка на макушке, белки, шишки, теребят, смотрят с елки на ребят. Ваня, Ваня, я права, видишь, елочка жива. Папа лучше всех на свете, и домой помчались дети. Ванечка сходил в подвал, с елкой пакет достал, и искусственные ветки вставили в каркасик детки. Вмиг развесили игрушки, и звезда, что на макушке, и гирлянды звездный ряд ярко, весело горят. Наступил желанный вечер, стол накрыт, сияют свечи. Дед Мороз пришел к ним в дом в шубе, с посохом, с мешком. Детям он раздал подарки в праздничных коробках ярких. Елку в доме оценил, а ребятах похвалил. Елку нарядить смогли, но природу сберегли.